США намекают на капитуляцию России. Громкое заявление из Вашингтона о войне между Америкой и РФ. Вашингтон уверяет, проведены тайные переговоры с Москвой. О чем речь? Польша против России. Новый президент берет слово. Навроцкий, сменивший Дуду, назвал Путина военным преступником. Детали первого разговора с Зеленским. Чего требуют еще и от Украины? Международный скандал. Армения обвинила Азербайджан в сносе памятника Айвазовскому. В конфликт вмешалась Россия. Ответ Баку. Потеря территорий. РФ заявляет, что ВСУ теряют город, а Украина обвиняет Москву в постановочной съемке и публикует кадры удара по российским военным. Киев заявляет об экстренном заседании Совбеза ООН. Каждый россиянин под колпаком. Путин подписал указ. Новое решение для граждан страны. Детали скандального закона. Европа боится, что Трамп даст заднюю и сблизится с Москвой. Чем ЕС грозит такой союз? Участие в войне за паспорт РФ. Украина публикует списки граждан Узбекистана, которые попали в плен. Их сотни. Напряжение между Киевом и Ташкентом. Досмотрите. Всем привет, это «Время Прядко», коротко, четко и по делу о том, о чем говорят в мире. Если вам есть что сказать, делитесь своими мыслями и отвечайте на мои вопросы в комментариях. За лайк и подписку буду особенно благодарен. Время начать. Айвазовский стал причиной международного скандала. Армения обвинила Азербайджан в сносе памятника художнику в городе Ханкенди, ранее Степанакерте, в Нагорном Карабахе. Памятник пал 29 июля, в 208-ю годовщину со дня рождения художника армянского происхождения. О том, что его больше нет, заявила армянская организация Агентство по развитию туризма и культуры Карабаха. Скульптура простояла всего несколько лет. Памятник был открыт в конце 2021 года, как часть проекта «Аллеи российской славы». Уничтожение памятника является очередным свидетельством систематического стирания армянского культурного присутствия в Арцахе. Мы продолжаем фиксировать, документировать и придавать огласке факты уничтожения культурных ценностей, будучи уверенными, что они не будут забыты, и международное сообщество вынесет достойную оценку. Мы помним, мы зафиксировали, мы вернемся. В Баку официальное событие не комментировали, но автор памятника требует ответа. Российский скульптор Салават Щербаков назвал демонтаж вандализмом и политической ошибкой. На эти слова отреагировали авторитетные СМИ Азербайджана. В материалах говорится, что политическая ошибка, о которой говорит Щербаков, скорее была допущена в момент установки, а не сноса памятника. В Азербайджане предложили Щербакову установить новый памятник в России или же Армении. Что ж, если Айвазовский, по версии автора памятника, столь гениален именно как русский и армянский художник, логично предположить, что монумент ему стоит устанавливать либо в России, либо в Армении. Тем более, что памятник, напомним, появился в Карабахе не по согласованию с Азербайджаном, а усилиями миротворцев, которых теперь там больше нет. И памятника тоже. Конфликт не остался незамеченным в России, особенно на фоне недавнего обострения между Москвой и Азербайджаном. В Госдуме РФ заявили, что снос был санкционирован Баку. Это варварство, и попытки это варварство как-то обосновать напряженными отношениями сегодняшней России или, допустим, сегодняшней Арменией. И руководство страны или закрывает глаза, или прямо поощряет эти варварские действия. Потеря территорий или взятие города. В центре внимания Часов Яр в Донецкой области. Россия заявляет, что этот населенный пункт перешел под контроль ВС РФ. Минобороны России опубликовала кадры, как утверждается, снятые в этом городе. Военные РФ поднимают флаг и заявляют о полном контроле. В результате наступательных действий южной группировкой войск на Краматорско-Дружковском направлении освобожден город Часов Яр Донецкой Народной Республики. ВСУ отрицают потерю населенного пункта и публикуют кадры удара по российским военным, которые, как утверждается, продвинулись на одном из участков города Часов Яр. В составе штурмовой группы были также женщины. Это уже 10-я дата взятия Часового Яра за последний год. Эти фейки не случайны. Командование 98-й дивизии РФ прикрывает ими собственную неспособность выполнить поставленную задачу перед вышестоящим командованием. Нет прогресса, есть лживый рапорт. Отмечу, что согласно данным мониторингового канала Deep State, который ежедневно показывает изменения на линии фронта, отображая их на карте, районы на юге и западе города Часов Яр также отмечены как территории, которые Россия не контролирует.
Каждый россиянин под колпаком. Путин поставил точку, а точнее подпись, и официально утвердил закон, который превращает умышленный поиск так называемого экстремистского контента в интернете в административное правонарушение. Даже если вы сидите через VPN, это теперь официально может стоить вам от 3 до 5 тысяч рублей. Документ уже выложен на портале правовой информации РФ. Штрафовать начнут с 1 сентября этого года. Итак, напомню, за поиски запрещенки сумма штрафа для рядовых россиян варьируется от 3 до 5 тысяч рублей, а за рекламу VPN-сервисов придется выложить в разы больше – 50-80 тысяч рублей. Сейчас в списке запрещенного в РФ контента почти 5,5 тысяч позиций, среди которых песни, книги, видео, интернет-ресурсы, информационные материалы, изображения, фильмы, музыка, лозунги, веб-сайты и даже мемы. Громкое заявление нового президента Польши. Кароль Навроцкий, которого называют скептиком в отношении Брюсселя и Киева и который выступает против членства Украины в НАТО и ЕС, назвал Путина военным преступником. О своей позиции заявил открыто во время первого разговора с Зеленским. Связь между Киевом и Варшавой была по телефону. В Польше, уверяют, звонок запросил Зеленский. Он стал инициатором контакта с Навроцким. Но главная тема не война в Украине, а историческая политика. Навроцкий, который сменил на посту Дуду, отметил, что он является голосом народа, который требует изменения подхода Украины к важным и до сих пор нерешенным вопросам истории. Речь идет о Волынской трагедии. Напомню, 2 недели назад Навроцкий призвал Зеленского разрешить эксгумационные работы на Волыни. Кроме того, обсудили сотрудничество между странами. В Польше, уверяют, Варшава по-прежнему стеной за Украину. Избранный президент подтвердил дальнейшую поддержку Украины в связи с продолжающейся войной, являющейся результатом агрессии Российской Федерации. Россия – это неоимпериалистическое и колониальное государство, управляемое военным преступником Владимиром Путиным. Поэтому Украина, борющаяся с режимом Кремля, может рассчитывать на поддержку Польши. Зеленский же также заявил, что Киев рассчитывает на Варшаву как на своего надежного партнера и союзника и уверяет, что собирается выстраивать отношения и форматы, которые принесут реальный результат для Украины и Польши. Россия должна пойти на сделку с Трампом. Время истекает. Об этом накануне заявили сразу несколько представителей США. О том, что часики тикают, напомнил официальный представитель Америки в Совбезе ООН. Джон Келли обратился к Путину от лица Вашингтона и дал понять: последний день 8 августа. К этому числу на столе должна быть подписана сделка по мирному урегулированию войны в Украине. Россия и Украина должны договориться о прекращении огня и долгосрочном мире. Пришло время заключить сделку. Президент Трамп ясно указал, что это должно быть сделано к 8 августа. Соединенные Штаты готовы принять дополнительные меры для обеспечения мира. Но в России при этом звучат другие заявления. Как вы помните, Медведев после недавнего сообщения о том, что каждый ультиматум США приближает войну России и Штатов, уже вышел на тропу войны с Трампом. Их интернет-скандал накануне имел продолжение, и на этот раз Медведев завуалированно заговорил о применении ядерного оружия. Он предложил Трампу вспомнить американские фильмы про зомби и напомнил о «мертвой руке». А это реальное название автоматизированной системы ядерного возмездия СССР, известной также как «Периметр». Она была создана для гарантированного ответного удара даже в случае уничтожения командования, то есть «мертвая рука» запускает ракеты автоматически. Если какие-то слова бывшего президента России вызывают столь нервную реакцию у целого столь грозного президента США, значит, Россия во всем права и продолжит идти своим путем. А про мертвую экономику Индии и России и заход на опасную территорию, ну пусть вспомнит свои любимые фильмы про ходячих мертвецов. А также то, как может быть опасна несуществующая в природе мертвая рука. Таким был ответ на слова Трампа, который ввел пошлины на товары из Индии и назвал Медведева провалившимся бывшим президентом, который думает, что он до сих пор президент. Я считаю отвратительным то, что делает Россия. Это отвратительно. Это война Байдена, не моя война. Но я говорил, если я приду к власти, попытаюсь остановить все это. То, что делает Россия, очень печально. Погибает множество россиян. Очень много. Больше погибает именно россиян. Но погибают и украинцы. Да, мы введем санкции.
Не уверен, что санкции волнуют Путина. Они привыкли к санкциям. Я, как никто другой, разбираюсь в санкциях, пошлинах и прочем. Не знаю, подействует ли это, но мы все равно это сделаем. Европа крайне возмущена, но эта война вообще не должна была начаться. Этой войны бы не было, если бы я был президентом. Это война Байдена. Глупо было в нее ввязываться. Этого следовало избежать. В то же время в Госдепе США считают, что Медведев не ключевое лицо для принятия решений в России, а его слова – чистая провокация. Госсекретарь Рубио также дал понять, Вашингтон и Москва провели тайные переговоры о завершении войны. Они состоялись на днях. Не с Путиным, как говорит Рубио, далее цитата, с некоторыми из его ключевых людей в надежде достичь понимания по пути к миру. Прогресса мы не видим. Конец цитаты. При этом Рубио дает понять, США не хотят вводить новые санкции, но это придется сделать, если Путин не пойдет на мировую. Также в США заговорили о войне с Россией, вспоминая опять же слова Медведева, который угрожал масштабным конфликтом. В Вашингтоне считают, что Россия бы капитулировала, так как не способна противостоять Вашингтону и не только. Предлагаю послушать. Это даже немыслимо. Война между США и Россией – это нечто невообразимое. У нас две крупнейшие ядерные державы в мире, и риск был бы слишком велик. Нет сомнений, что с точки зрения обычных вооружений Россия не смогла бы противостоять США или, если честно, многим странам Европы. Они с трудом справляются с Украиной, которая теперь имеет крупнейшую армию в Европе, но на момент вторжения такой не была. В то же время в Европе боятся, что Трамп может не сдержать свое слово и наоборот сблизиться с Путиным. Издание «Политика» пишет, что американский президент может пойти на уступки и сделать так, чтобы Европа вновь закупала российский газ. Растет тревога на восточной окраине ЕС. Несмотря на недавние жесткие заявления Трампа в адрес Путина, он может подорвать эту торговлю, предложив российскому президенту огромные уступки и массивные экономические сделки в обмен на прекращение войны, одновременно восстанавливая международный имидж автократа. Это может стать кувалдой, которая разобьет экономический барьер Запада вокруг России и вместе с ним уничтожит американскую энергетическую экспансию, пишет издание со ссылкой на бывших и нынешних дипломатов из восточноевропейских стран. Не все в США уверены, что Европа сможет сохранить единство, если появится возможность купить дешевый российский газ. Американские нефтегазовые компании разрабатывают сценарий на случай, если Трамп или ЕС снимут санкции с России, сообщил один из руководителей нефтегазовой компании на условиях анонимности. По его словам, они не считают смягчение санкций неминуемым, но все равно рассматривают такую вероятность. Пока же в ЕС говорят, что Россию надо давить, а Путина усаживать за стол переговоров. Такова позиция Литвы. И все из-за последних атак по Киеву. Украина из-за этого инициировала экстренное заседание Совбеза ООН. Ответ России на призывы к миру от США, Европы и Украины – это новые акты террора и разрушения. Мир вновь проснулся от ужасающих новостей из Украины. Убитые мирные жители, разрушенные жилые дома, больницы и школы. Необходимы решительные действия, чтобы надавить на Россию и ее партнеров, поддерживающих войну. В Кремле, напомню, накануне говорили, что новых санкций не боятся, так как у России к ним иммунитет. Узбекистан на стороне России. С начала этого года Минобороны РФ завербовала более 900 граждан Узбекистана на войну в Украине. Об этом свидетельствуют данные украинского проекта «Хочу жить». Самому старшему из них 63 года, младшему всего 18. Также проект опубликовал списки узбекистанцев, подписавших контракт с вооруженными силами РФ. На поле боя многие наемники из Узбекистана попадают в украинский плен. На сегодняшний день они на первом месте по числу пленных иностранцев, которые воюют на стороне России. Для вербовки граждан из бывших советских республик Москва использует старые схемы, говорят в Украине. Граждан Узбекистана, приезжающих в РФ в качестве трудовых мигрантов, заманивают под предлогом высокооплачиваемой работы, например, на стройках или в тыловых подразделениях армии. Одним из главных стимулов выступает обещание российского гражданства. Параллельно с этим ФСБ России ведет войну против представителей Центральной Азии. В Москве на днях заявили, что выходец одной из стран ЦА собирался совершить громкий теракт в Ростове. Из какой именно страны задержанный в официальном сообщении не говорится. Упоминается лишь, что его целью был высокопоставленный представитель российского Минобороны. В Москве уверяют, что мужчина действовал по указке украинских спецслужб и для ликвидации непростого военного должен был использовать самодельную бомбу мощностью 400 грамм
килограммов в тротиловом эквиваленте. Напомню, что с начала 2025 года ФСБ России усилила то, что называет антитеррористическими операциями, особенно против выходцев из Центральной Азии. По заявлениям спецслужб, в нескольких случаях были ликвидированы подозреваемые, по версии следствия, готовившие теракты на вокзале в Пскове, в еврейском религиозном центре и в московском метро. Недавно сообщалось о предотвращенной атаке на общежитие при нефтеперерабатывающем предприятии, где подозреваемый, по данным ФСБ, намеревался использовать коктейли Молотова. После теракта в Крокус-Сити-Холле, в котором обвинили граждан Таджикистана, российские власти резко ужесточили политику в отношении мигрантов из Центральной Азии, усилив давление, ссылаясь на борьбу с терроризмом. Друзья, спасибо вам за просмотр и хорошего вам дня. Не забудьте подписаться на канал и поставить лайк этому видео. А я напомню, новости за неделю собраны в плейлист. Переходите и смотрите. До встречи!